Девочка-снегурочка. Автор Владимир Иванович Даль. Жили-были старик со старухой. У них не было ни детей, ни внучат. Вот вышли они за ворота в праздник посмотреть на чужих ребят, как они из снегу комочки катают, в снежки играют. Старик поднял комочек, да и говорит: «А что, старуха, как бы у нас с тобой была дочка, да такая беленькая, да такая кругленькая!» Старуха на комочек посмотрела, головой покачала, да и говорит: «Что ж будешь делать? Нет, так и взять негде!» Однако старик принес комочек снегу в избу, положил в горшочек, накрыл ветошкой и поставил на окошко. Взошло солнышко, пригрело горшочек, и снег стал таять. Вот и слышат старики: пищит что-то в горшочке под ветошкой. Они к окну, глядь, а в горшочке лежит девочка, беленькая, как снежок, и кругленькая, как комок, и говорит им: «Я девочка-снегурочка, из вешнего снегу скатана, вешним солнышком пригрета и нарумянина». Вот старики обрадовались, вынули ее. «Да ну, старуха, скорее шить да кроить!» А старик, завернув снегурочку в полотенечко, стал ее нянчить да пестовать. «Спи, наша снегурочка, сдобная, как курочка, из вешнего снегу скатана, вешним солнышком пригретая. Мы тебя станем поить, мы тебя станем кормить, в цветно платье рядить, уму-разуму учить». Вот и растет снегурочка на радость старика. Да такая умная, такая-то разумная, что такие только в сказках живут, а взаправду не бывают. Все шло у стариков как по маслу. И в избе хорошо, и на дворе неплохо. Скотинка зиму перезимовала, птицу выпустили на двор. Вот как перевели птицу из избы в хлев, тут и случилась беда. Пришла к стариковой жучке лиса, прикинулась больной, и ну жучку умаливать, тоненьким голосом упрашивать: «Жученька, жучок, беленькие ножки, шелковый хвостик, пусти в хлевушек погреться». Жучка, весь день за стариком в лесу пробегавши, не знала, что старуха птицу в хлев загнала, сжалилась над больной лисой и пустила ее туда. А лиска двух кур задушила, да домой утащила. Как узнал про это старик, так жучку обругал и со двора согнал. «Иди, — говорит, — куда хочешь, а мне ты в сторожа не годишься». Вот и пошла жучка, плача, со старикового двора. А пожалели о жучке только старушка да девочка-снегурочка. Пришло лето, стали ягоды поспевать. Вот и зовут подружки снегурочку в лес по ягодке. Старики и слышать не хотят, не пускают. Стали девочки обещать, что снегурочку они из рук не выпустят, да и снегурочка сама просится ягодок пособирать, да на лес посмотреть. Отпустили ее старики, дали кузовок, да пирожка кусок. Вот и побежали девчонки со снегурочкой под ручки, а как в лес пришли, да увидали ягоды, так все про все позабыли, разбежались по сторонам, ягодки берут, да аукаются, в лесу друг дружке голос подают. Ягод понабрали,
а Снегурочку в лесу потеряли. Стала Снегурочка голос подавать, никто и не откликается. Заплакала бедняжка, пошла дорогу искать, хуже того заплуталась. Вот и влезла на дерево и кричит: «Ау, ау!» Идет медведь, хворост трещит, кусты гнутся. «О чем плачешь, девица? О чем красная? Ау, ау! Я девочка-снегурочка, из вешнего снегу скатана, вешним солнцем подрумянина. Выпросили меня подружки у дедушки, у бабушки, в лес завели и покинули». «Слезай, — сказал медведь, — я тебя домой доведу». «Нет, медведь, — отвечала девочка-снегурочка, — я не пойду с тобой, я боюсь тебя, ты съешь меня». Медведь ушел. Бежит серый волк. «Что, девица, плачешь? Что, красная, рыдаешь? Ау, ау! Я девочка-снегурочка, из вешнего снегу скатана, вешним солнышком подрумянина. Выпросили меня подружки у дедушки, у бабушки, в лес по ягоды, а в лес завели, да и покинули». «Слезай, — сказал волк, — я доведу тебя до дому». «Нет, волк, я не пойду с тобой, я боюсь тебя, ты съешь меня». Волк ушел. Идет лиса Патрикеевна. «Что, девица, плачешь? Что, красная, рыдаешь? Ау, ау! Я девочка-снегурочка, из вешнего снегу скатана, вешним солнышком подрумянина. Выпросили меня подружки у дедушки, у бабушки в лес по ягоды, а в лес завели, да и покинули. Ах, красавица! Ах, умница! Ах, горемычная моя! Слезай, скорехонька, я тебя до дому доведу». «Нет, лиса, льстивы слова, я боюсь о тебя. Ты меня к волку заведешь, ты меня медведю отдашь, не пойду я с тобой». Стала лиса вокруг дерева обхаживать, на девочку-снегурочку поглядывать, с дерева ее сманивать, а девочка не идет. «Хам-хам-хам!» — залаяла собака в лесу. А девочка-снегурочка закричала: «Ау-ау, жученька! Ау-ау, милая! Я здесь, девочка-снегурочка, из вешнего снегу скатана, вешним солнышком подрумянина. Выпросили меня подруженьки у дедушки, у бабушки, в лес по ягодке, в лес завели, да и покинули. Хотел меня медведь унести, я не пошла с ним. Хотел волк увести, я отказала ему. Хотела лиса сманить, я в обман не далась, а с тобой, жучка, пойду». Вот как услыхала лиса собачий лай, как махнула своим хвостом, и была такова. Снегурочка с дерева слезла, жучка подбежала, ее лобызала, все личико облизала и повела домой. Стоит медведь за пнем, волк на прогалине, лиса по кустам шныряет, жучка лает, заливается, все ее боятся, никто не приступается. Пришли они домой, старики с радости заплакали, Снегурочку напоили, накормили, спать уложили, одеяльцем накрыли. «Спи, наша Снегурочка, сдобная, как курочка, из вешнего снегу скатана, вешним солнышком пригретая. Мы тебя станем поить, мы тебя станем кормить, в цветно платье царедить, уму-разуму учить». Жучку простили, молоком напоили, приняли в милость, на старое место приставили, стеречь двор заставили.